слыхали, вы слыхали? Завтра будет карнавал. Бабу снежную позвали, малыши к себе на бал. Наряжалась, суетилась, платье красное надела. Собиралась, торопилась, в санки новенькие села. Внучки Дедушки Мороза в праздник, кстати, нарешила. Для того и нарядилась, для того и платье шила. Баба мчит быстрее метели по заснеженным дорогам, натыкаясь на ели и купаясь в сугробах. Опоздать боится к детям, по секрету нам сказали, что она еще ни разу не была на карнавале. Вот и утро, скоро праздник. Где же баба? Что случилось? Поглядите-ка, ребята, наша гость развалилась. Что же делать с ней, бедняжка? Пригорюнились ребята, и тогда сказала Сашка: ну-ка, быстро за лопаты! Нужно нам трико и снежных и немножечко старания. В Новый год у всех на свете исполняются вот желания. Руки отшумели, снова тишина. Между веток старой ели спряталась луна. Замело пути, дорожки, круглый пруд замерз. На крыльцо своей дорожки вышел Дед Мороз. Он в тулупе ярко-красном, с белой бородой, и мешок подарков разных за его спиной. Скоро день начнет смеркаться, праздник у дверей. Надо к елке отправляться, деду поскорей. Что же скатертью дорога, сам себе сказал, и на лыжах по сугробам резво сошагал. Он скользил себе неслышно, только ой-ой-ой. Пополам сломалась лыжа прямо под ногой. Что же делать? Опоздает, не успеет срок. Без подарков он оставит белок и сорок. С горя Дед Мороз присвистнул, и на этот звук лошадь с гривой золотистой появилась вдруг. На ногах блестят подковы. Эй, садись верхом! Вдаль по снежному покрову мчимся с ветерком. И стрелою долетели к празднику как раз. С Новым годом, птицы, звери, поздравляем вас! Буря снежный вар, иней на окошке. Мы берем лопаты, чистим мы дорожки. Ветерок морозный разрумянил лица. На ветвях березы тенькает синица. Снеговик веселый песенку услышал. И с метелкой новой помогать нам вышел. К нам на елку, ой-ой-ой, Дед Мороз бежит живой. Ну и Дедушка Мороз, что за щеки, что за нос? Борода, борода, а на шапке-то звезда. На носу-то крапина, а глаза-то папина.